I ask one question just before this meeting. Okay. Gurudev is busy now. Yes. When we, these devotees, discuss this same question, and I also can repeat what he told. Okay, very good. This question was disturbed my mind many, many years from ISKCON time. Means not even 20 years, more than 20 years, this question in my mind. This question about the position of Madhavendra Puri, Srila Madhavendra Puri. I will read some quotation from Chaitanya Charitamrita about him. When I read Srila Tushugurdev, I thought, Tushugurdev, I never heard from Acharyas, of course, in ISKCON in Gaudiya Math, about his position. But I found exact verses in Chaitanya Charitamrita which telling about his position. Not clear, but we can understand. I have some idea, but I need, how to say, from you, what I, my understanding is correct. And then I read it, Sugar told, yes, completely clear, crystal clear, his position. And I told his position such and such, he told, yes, I want to read. First quotation is from Antya Lila, volume 1, chapter 4. No, chapter 8, verse 33 and 44. Verse 33. Could you hear me? Окей. Okay. Дорогие преданные, я хочу сказать, что поскольку Шрила Гурудев сегодня занят, вот, я спросил, могу ли я с преданными обсудить то, что мы с ним обсудили буквально вот до начала этого нашего зума. Я задал ему вопрос, который меня беспокоил много лет, еще со времен ИСККОНа и Гаудия Матха, о положении Мадхавендра Пури. Кто он? Потому что я не слышал никаких объяснений наших ачарьев о его сварупе. Вот. Но я нашел точно те стихи, которые говорят о его положении. Не, вот так открыто не говорят, что он такой-то и такой-то, но из них можно понять, кто он. Вот. Я прочел все эти цитаты, там четыре стиха, и Шугуру сказал, да, из этого очень ясно, понятно, кто он такой. Я сказал Шугуру, он такой-то? Он сказал, да. Окей. Стих 33. Раде, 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 чаранджи. Yes. Sorry. Can you repeat verse, chapter, and... Okay, okay. Now, now I want to read verse from Antya Lila, chapter 8, verse 33. Jagadguru Madhavendra Kari Prema Dana Эшлока париктено каэла антардхана. Я вначале прочту на английском, потому что здесь на английском, потом сразу перейду на русский. His divine grace, Мадхавендра Пури, the spiritual master of the entire world. Его божественная милость, Мадхавендра Пури, духовный учитель всего мира. And I want to stop here in this moment. The guru of entire world. Srila Naranga Sai Maharaj explained who can be guru of all world. Only the person who is in Adi Rasa, in Madhurya Rasa. Only such person can be guru of world. Means he has all moods to fulfill the necessity or desires of everyone. His divine grace, Мадхавендра Пури, the spiritual master of the entire world, thus distributed ecstatic love for Krishna. Таким образом, распространил экстатическую любовь к Шри Кришне. While passing away means just before his lila was end, means he is going in Nitya lila. While
passing away from the material world, he chanted the following verse. В момент своего ухода из материального мира он повторял следующий стих. Этот стих он написал сам. This verse was written by him, by Madhavendra Puri. Айдина даярдраната э матураната кадавалокясе хридаям хридаям твад алока катарам дайта брамьятикам ким каромяхам. О мой лорд, о мост мерсифул мастер, о мой Господь, о мой Господь, о мой милостивый Господин, о мастер оф Мадхура, when shall I see you again? О Господин Мадхуры, когда я вновь увижу тебя? Because of my not seeing you, my agitated heart has become unsteady. Поскольку я не могу видеть тебя, мое сердце встревожено. О мой beloved one, о мой самый возлюбленный, о мой возлюбленный, о мой beloved one, what shall I do now? О мой возлюбленный, что же мне делать теперь? And two more verses from Madhya Lila, volume 1, chapter 4, and verses 194-95. Эй, шлока, кахиячена, радрата курани, тандра крипая скуратяче, мадавендра вани. Actually, this verse was spoken by Shrimati Radharani herself, and by her mercy only was it manifested in the world, in the words of Madhavendra Puri. Перевод на русский язык. В действительности, этот стих был произнесен самой Шримати Радхарани. И по ее милости, и лишь по ее милости, он был явлен в словах Мадхавендра Пури. Next verse. Киба Гаура Чандра Иха Кари Асвадана Иха Асвадити Ара Нахи Чотха Джана. Only Шри Читания Махапрабху has tested the poetry of this verse. No fourth man is capable of understanding it. Лишь Шри Чайтанья Махапрабху насладился поэзией этого стиха. Нет четвертого человека, способного понять его. Небольшой комментарий Шрилы Прабхупады. The small part of Шрилы Прабхупады. This indicates what only Шримати Радхарани, Мадхавендра Пури and Чайтанья Махапрабху are capable of understanding the purport of this verse. Это указывает, что только Шримати Радхарани, то есть этот стих, который я только что прочел, доказывает, что только Шримати Радхарани, Мадхавендра Пури и Чайтанья Махапрабху способны понять цель, смысл этого стиха. That's all. Это все. Сумите, люди. Can you share something about it? What can I share? I mean, Gurudev already said to you, it's crystal clear, so I think it's a gopi bath.
He's in Gopi Bhav. So that's why Mahaprabhu came also to show that Tinkari Bhav, because it was not given before. And so I think this Madhavendra Puri's mood is the of a gopi, there because he's praying to Krishna, O Lord of Mathura. He's also showing the longing for Krishna. And that's my feeling. He's in Gopi Bhav. What did Gurudev say? You have to help us. He told, yes, it's crystal clear, his position from these verses. I asked Gurudev, Srila Gurudev, I think he is Radharani. Not just Gopi, she's Radharani. Because it's written here, only three persons can really test, enjoy the rasa, the taste of this verse. Radharani herself, Sri Chaitanya Mahaprabhu, because he is Radharani, and Madhavendra Puri. And Srila Gurudev answered what I told him, not rejected. He told, yes, he also gives respect to his guru. Sri Chaitanya Mahaprabhu gives respect to his guru and Guru Varga. What? For this purpose, it's happened. But he can do this. Когда я прочел это, Шугра сказал, да, теперь стало кристально ясно, каково положение Мадхавендра Пури. А я сказал, Шрила Гурудев, то есть он Радхарани, потому что тут же говорится, только три личности могут по-настоящему насладиться этими словами. Самой Шримати Радхарани, сама Шримати Радхарани, Шри Чайтанья Махапрабху, который с Радхарани, и Мадхавендра Пури. Он не отверг мое высказывание. Он сказал, это произошло для того, чтобы Шри Чайтанья Махапрабху также мог показать важность выражения почтения гуру. То есть пришел некто до него, кто дал это, и он выразил почтение гуру. Потому что это важно. Радость Гурудева не будет сегодня, да? Рады. К сожалению, Рада Говиндаджи, если бы ты появился раньше, может быть, он бы захотел. А так он сказал, он очень-очень занят. Угу. И попросил нас переместиться сюда, в это помещение. Угу. Ведь ты можешь... Он сильно занят, а я на него обижен. Поэтому я не ходил. Ну, да. Рада Говиндаджи, ты мог повлиять на настроение Шрадхарани. Ну, чуть-чуть раньше. Знаешь, как он сильно переживает, когда видит, что преданных мало, не задают вопросы, или... Я смотрел, Рада Чиран, не рассказывай, да, там был просто тихий ужас, да, полчаса просто все сидели, молчали, потом камеры, он никого не было, он сказал тебе, отключи, отверни, типа, я тоже не хочу смотреть на них. Конечно, нет, у меня есть вопросы, единственное, я пошутил насчет этого, там, обиды какой-то, это, да, по-вачнавски, это так, между нами. У нас огород, у нас посевная, я же в деревне живу, поэтому мы это с утра до вечера пашем. Радагавинда, я сказал ему об огороде. Он меня спросил, у тебя большая земля? Он сказал, у Радагавинда большая земля. Я сказал, ну, может быть, не очень большая, но есть. Он говорит, я же не знаю, какая у тебя земля. То. Я сразу же предполагаю, 6 соток, 12 соток, вот так. Такими размерами мысли. Да, ну я его люблю и буду ждать, да, и вопросы у меня есть. Rada. Rada Govinda, Gurudev today is not coming. I told Rada Govinda, if you will appear just a little bit earlier, you can change the mood of Srila Gurudev. Last time, it was not so active devotees, not asking questions, and it's not interesting for him. Rada Govinda told, answered, I always has question, but I had, how to say, previous time I could not come because I have my duty on the land. I need to put, how to grow potato, for example. Sorry. Рада Чиран, а какая программа? Вы уже начали что-то читать, да? Или, может быть, давайте. Вот я вижу, Суники у нас, да, за Гурудева будет. Сундарам. Кишори, да, вот еще сидит. У меня найдутся вопросы. Давайте так это, как если вы не начали.
если я не сильно. Ну, легкий бад, потом игра, ну, какой-то момент, вот, и вопросы у меня будут маленькие. Рады-рады. Можно? Рады-гурунда is suggesting, вот, you will read, first he will sing, then you will read some words from Vilap Kusumanjali or Shri Radha Rastonili according to your inspiration. And we, I will translate into Russian and we'll discuss if something coming in heart. Okay, so okay. Rade, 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 gwinna das. Yes, always. Okay, what you want to share, I'm happy. Lila Smaranam, Lila Smaranam, and little question. Okay. Just one second. He wants to play on guitar, a little thing. Very nice. Thank you, Radha Charan Baba and Radha Govinda Baba, Suniti Devi. Happy Sangha. Radhe, Radhe. Radhe. Little Bhajan, Mama. And Lila Smaranam, Radha Dasya Smaranam, Radha Manjari Smaranam. Radha Govinda, пожалуйста, включи original sound of music. Он обычно по отключен. Надо, чтобы он, просто надо на эту надпись нажать и все. Мышкой, один раз. Меня плохо слышно, да? Нет, сейчас слышно хорошо, но как ты начнешь петь, ты пропадешь. А что надо сделать, ты говоришь? У меня не компьютер, у меня телефон. Примерно в верхнем левом углу есть надпись «Original sound of musicians». И написано «off», означает «включено». Надо нажать на нее, чтобы загорелось «on», «включено». Видишь такую надпись? Нет, я такой не вижу. Так, подожди. Нет. Ну давайте, ну как-то же, наверное, было слышно, нет? Или плохо совсем? Там очень сильно обрезает звук. Да. Да, Little Bhajan. Govinda Radhe
выгубим, да. Рате Говинда. Говинда Раде. Раде Говинда. Говинда Раде. Раде Говинда. Говинда Раде. Немножко было слышно. Ну что, мы зачитаем, да, Рада Чиран, кусочек? Можно? Так это, я, извини, ты не понял, я попросил Сагиту читать. А, давайте, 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 давайте. Все, все, все. Сагитджи, we are ready. Come back. Рады. Сундарам. I love you, Baba. My sister, Мадхави, Ананда Майюшка, Дина Багдастарова, Дима. Суните, Диди. Дади. Yes, we are ready. You... I thought Radha Charan wants to read something, no? Okay. Oh, he... Radha Govinda, yes. No, oh, you want me to read something? Sorry. I thought... okay, no problem. Radha Govinda will read. Ну, в смысле, опять вы не даете слово? Похоже, непонятно вышло. Ну давай, вот я говорю, я предлагаю зачитать вот кусочек этой игры, да, стих один Свилапа Кусуманджали. Сейчас, минуточку, я его открою. 34-й, Рада Чиран, посмотри. 34. Да, и у меня, ну, как бы по тексту, вот я Гурудеву я хотел задать, ну, Суничи, маленькие, ну, как дополнение, замечания, вопросики. Да, но сначала игру, да, зачитаем. Рада Чиран, как мы на русском, да, потом ты переводишь. Нужно так, чтобы это, важно, чтобы поток, то есть предложение, то есть небольшими порциями говорить на русском, и потом я буду переводить. Хорошо. Да, сначала я стих пропоем. Мы должны понять, что это, да, это молитва Вилапа Кусуманджали, такой это букет плачет, Рагунатхи Даса Госвами, букет плачет, да, вот основной. То есть он как Ананта Дас Бабаджи говорит, он поет, молится и плачет на берегу Радхакунды. И ему приходит некая игра. Because Вилапа Кусуманджали is a pitiful crying of Шрила Рагунатхи Даса Госвами. I want to read verse in Sanskrit. I will try. Because on after this prayer, vision coming to him. Visions coming to him. Да так про ламбари рипуно хуташанчура найшат
Прошу прато ши хридая матхума мангумангалас яхатсе хастена ясумукхикаустабхамитрам этам кимтесья мантакамани таралам кариш йорада. Перевод. О Сумукхи, Сумукхи, знаете, как это прекрасная девушка, прекраснейшая, самая прекрасная. О Сумукхи, fair face, your means most beautiful one. После убийства гордого демона Шантачуды Кришна снял с головы его драгоценность. Шьямантаку, и отдал брату Баларами, врагу Праламбасуру, который... Да-да. After Krishna killed the proud Shankachuda demon, he gave the Shyamantaka jewel, what he took from the demon's head, to his brother Balarama, enemy of Праламбасура. Который со счастливым сердцем, да, Баларама со счастливым сердцем отдал его, подарил его матку Мангали. А из этих рук, говорит Кинкари, да, Кинкари обращает к Радхике, а из его рук матку Мангала это сокровище перешло к тебе. And it's Kinkari's telling, this treasure from the hands of it's written here. With a happy heart, Balarama gave it to Madhumangala, and you receive it from Madhumangala's hand. Когда же, молится наша, да, Туласи Манджари, когда же я ставлю, знаете, такую в оправу драгоценность эту Шьямантаку, которая так, как, да, такая ценная, которая пришла от Кришны, Шьямантаку, это друг камня Кауступхи, Шьямантака, Шри Кришна, и повешу тебе на шею. When can I hang this Шьямантака jewel? And this is a prayer of Tulsi Manjari. And Radha Govinda is telling before she thinking when I will make good golden ornaments, I will put this jewel, because the jewel without all special ornaments around. When can I hang this Shyamantaka jewel, which is a friend of Krishna's Kaustubha gem, in a locket around your neck? Да, здесь ну, нужно, да, повториться и подметить вот этот момент. Да, ну я от себя добавлю. Что делает Кинкари, Рада Чаран? Она, знаешь, как она надевает вот эти два камня, Шьямантака, Радхин, да, и Кауступха, она собирает сейчас как два камня вот на свидание. Знаешь, они, эти два камня, друзья. И по сути дела, знаешь, когда она вешает на Радхику, то есть она как бы внушник, знаешь, как заговаривает, чтобы они были вместе. Ну понятно, что если камни, да, на шеях вместе, то и камни, да, если камни, то и Рада Говинда вместе будут. This Shyamantaka jewel is a friend of Kaustubha jewel, which is in the chest of Krishna. And when Tulsi Manjari put this jewel on the chest of Shrimati Radhika, on neck, and it will be located in the chest of Shrimati Radhika, she's like, you know, doing some magic, praying and design what these two jewels will meet each other because they are friends. This means then my Radhika met Krishna and they will embrace each other. Да, и у меня вот маленький вопрос. Суните, Рада Чаран. Вот эта встреча, знаешь, такой, ну такой, я самая последняя, да, кандидатка в Кинкари. Вот эта встреча,
Да, там у меня как бы два вопроса. То есть вот эти ощущения, да, она же молится. Представляешь, когда же я вот вставлю этот два камушек Радхарани, да, чтобы он встретился с камнем. И у меня вопрос к Суните, что как бы вот эта встреча камней, да, что она есть для Кинкари, да, для нашей Гуру Деви, для Радхи, для Кришны, вот эта встреча, это они же тоже это ощущают. Рады. Radha Govinda, Santiji, Radha Govinda is asking you, what is for Kinkari this meeting of these two jewels, Kaustubha and Syamantaka jewel? Oh, Radhi, I cannot... I don't know, but for me, what I feel is the meeting of Radha and Krishna, Radha and Mohan. What I feel directly. Для меня это, то есть как я чувствую, это непосредственная встреча Радхи и Кришны. Because the Syamantaka jewel, it's always a sign that Krishna loves Srimati Radhika the most, but he doesn't want to show it to all the gopis to make a problem in their heart. So he gave it to Balaram, that he gave it to Madhu Mangal, that he gave it to Srimati Radhika. Потому что этот камень Сьямантака, что украшает грудь Шримати Радхики, является свидетельством, доказательством огромной любви к Кришне, к ней. Потому что из всех гопи он выбрал ее украсть этим камнем. Но он не хотел создавать проблем для нее, поэтому он передал этот камень внешне, то есть при всех, своему старшему брату Баларами. То есть лучше надо дать наиболее достойному. Он дал своему старшему брату. Баларам, зная сердце Кришны, отдает ему Мадхумангалу. А Мадхумангал несет уже, потому что Мадхумангал близкий друг Кришны, он точно знает, что Кришна хочет. Он несет уже отдает Шримати Радхике. So, when Шримати Радхика is wearing this jewel, then it becomes the friend of Krishna's jewel, because when they meet, then the jewels are touching each other. И когда Мадхумангал отдает этот драгоценный камень Сьямантака Шримати Радхике, это означает, что они встретятся друг с другом, потому что эти два камня, Сьямантака и Каустубха, они друзья, они должны быть, друзья должны быть вместе, они должны ходить в обнимку. Вот таким образом, это ясное указание, так передается желание Кришны, что я хочу быть с тобой. And when they... When Krishna was giving this to Radhika, he was giving it in this intention that this Sharmantaka jewel is like, you are my jewel and I always want to meet you. И когда Кришна передает драгоценный камень Шримати Радхике, он говорит, ты, Радха, ты моя драгоценность, ты мое сокровище, и я хочу быть с тобой. And you know, when the lovers are very close, then their jewels meet, their hearts meet. И когда двое возлюбленных встречаются, эти два драгоценных камня встречаются, это означает, их сердца соединяются, их сердца встречаются. So Manjaris are very happy to see their meetings. И Манджари очень счастливы видеть их встречу. To feel them when they are meeting. Они переживают, они это чувствуют, их встречу. And to arrange the meeting. И они организуют их встречу. So they are very proud of Swamini. For us, it is like victory, Jai Shri, Jai Shri Radhe. И это победа. Шримати Радхике, она для нас, Джая Шри, всегда Радхика-победительница. О, Гаурасунда has another inspiration. He wants to share about
gems. Ага. Но Расундер тоже вдохновился, хочет рассказать о драгоценных камнях. Джай Раде. Раде, Раде. To all of you. Джай Раде. You know, gemstones can store energy. Вы знаете, драгоценные камни, они накапливают и хранят энергию. They have the capacity to do this. У них есть такая способность. If you put a gemstone in the sunlight, it will store the energy of the sun. Если вы поместите драгоценный камень на солнечный свет, он начнет накапливать этот солнечный свет, сохранять его. And every gemstone has also some special qualities. И каждый драгоценный камень обладает своей уникальностью, своей особенностью. So we can imagine this, that some special gemstones in the spiritual world have some special energies also. То есть в духовном мире есть драгоценные камни, у которых есть особая способность накапливать особую энергию. And if you put them so close, not in the sun, but to Swamini, this energy will increase. И если такой драгоценный камень, им украсить Шимати Радику, то есть поместить его рядом с ней, то он усилит ее энергию. Yes, and it will take the energy of Swamini. Он также впитает энергию Свамини. And everyone who come in contact with this gemstone, и любой, кто потом соприкоснется с этим драгоценным камнем, will also get some of Swamini's qualities and energy. Получит некоторые качества и силу Радарани. Now you see what Suniti explained when this gemstone comes so close with Swamini to Krishna, what will happen? И смотрите, что может произойти, как сейчас только что рассказывал Суните, что может произойти с Шримати Радхарани, когда этот драгоценный камень приближается к ней, входит с ней в контакт. Or even Manjari's come in contact with this gemstone. Gorshundar, sorry, because before the stone was in the hand of Krishna also. Took you see? So it is a possibility to store some energy, some mood, and give it from hand to hand. This is the quality of the gemstone. Я добавил, говорю, Горасандра, там же и до того, как Шимати Радика получил драгоценный камень, он же был в руках у Кришны, то есть он впитал его энергию, как бы его настроение, его послание, его любовь к Радхе. И у камня такая способность не впитывать, не отдавать. Шимати Радика получает его, прижимает к своему сердцу, туси одевает, и она получает его послание любви в этот момент. И в то же время камень впитывает ее послание любви, которое потом достается Манджари. You see, in Munge Mandir there is a astrologer. Вы видели, в Мунгер Мандире есть астролог. And when he make your horoscope, he will always give you a gemstone in a ring, right? He will recommend it. После того, как он посчитает ваш гороскоп, он вам порекомендует определенный драгоценный камень в оправе в форме кольца. So that has a reason behind it, because he knows that these gemstones are able to regulate some energies. Or increase, no? Increase, regulate.
потому что он знает, что вот этот конкретный драгоценный камень приведет в баланс энергетику этого человека, конкретную энергию в нем, сохраняя ее для него. Потому что этот драгоценный камень связан с определенной планетой, с ее влиянием, с энергией этой планеты. So this is to understand this, then we get a relation to different gemstones, a red gemstone, a green gemstone, a blue gemstone. They all have different energies. И различные драгоценные камни есть зеленые, есть красные, есть синие. У них у всех есть какая-то своя специфика, своя особенность. I don't know the color of this special gemstone what was given to Swamini. Is it described? No. Я не знаю. Maybe Radha Charan, you know, because you know this verse very well. Гарасандр говорит, может кто-то знает, есть ли какое-то описание, как выглядит Каустуб Хамани, то есть драгоценный камень Каустуб, какого цвета он? Сунди говорит, наверное, ты знаешь, Адачаран, стих. Sorry, Сундиджи, I don't know this verse, I don't remember. We know that, for example, green gemstone will increase your mind. К примеру, зеленый драгоценный камень, он усиливает ум, способности ума. A red gemstone will increase your passion. Your rag. Rag. Красный драгоценный камень усилит страсть, рагу. So now we can think about which color Krishna decide to give to Radhika. И мы сейчас можем подумать, какого цвета драгоценный камень Кришна хочет дать Радике. Maybe Radha Govinda knows. Нет, у меня вопрос. I'm little. Гауранга, это у меня вопрос, я настаиваю. Хорошо. Да, вот он сказал, Радха Чаран, он сказал, что определенный камень, да уже второй раз, ну, мы следим, что каждый камень, да, накапливает какую-то энергию и отдает ее. И у меня вопрос, Гауранга Сундари, я последняя кандидатка в Тинкере. Какой Сиамантака дает, да, и Каустубха? Вот какую силу они дают Радхике и Кришне? Что они принимают? Вот такой little. Because Gaurasundara, he's telling, I'm the most smallest from the all candidates to Manjari. I have a question to you. Because you just explained to us, each stone has specific capability. And what's the specific capability of Kaustubha and Siamantaka? What type of energy are they accumulating and giving? That's a very good question. Thank you. Спасибо. I'm hungry. I'm sorry. Rather. Maybe there is some astrologer in the circle. I can just guess. I can just guess. How to say some idea from the name. Didima wrote something. I will read after, but I want to share. Siamantaka also means Shamantaka, means no peace. When no peace, so much passion, desire. What you told? Я сказал, что у меня есть догадка. Поскольку одно из названий камня Семантака, другой вариант Шамантак означает конец миру, нет больше мира. Когда нет мира? Когда так много страстного желания. Это то, что сказал Гауранга Сундара в начале. Что он хочет передать, какого цвета он хочет передать, что он хочет передать Шримати Радхике. And here Didima wrote, Kaustubha is a blue color, and Shamantaka, Shamantaka red. Yes. Thank you. Colors, you see how important colors are, how important gemstones are in the spiritual world. We also read in the Bhagavatam that there are planets from the Nagas where they live.
And there is no sun. Muss übersetzen. Мы знаем о силе и ценности драгоценных камней из Шримад-Бхагаватам. Например, есть миры, подземные райские миры, где, например, живут наги, полулюди, полузмеи. У них нет солнечного света, их миры освещены сиянием драгоценных камней. And they have gemstones on their heads. They are shining. They don't need light. У них на головах драгоценные камни, которые сияют так, что им не нужен солнечный свет. This is a world. The gemstones are really a world, a own universe to understand. No? But I will say that this astrologer in Mungamandi, I think he is very expert in gemstones. So we can ask also him if we are there. Because of the different qualities of these gemstones, and maybe also this Kaustubha and so on, the spiritual gemstones. Я думаю, что тот астролог, который из Мангермандира, он знает о об особых качествах различных драгоценных камней. Мы можем задать вопрос ему, в том числе о драгоценных камнях, которые принадлежат духовному миру, то есть нематериальных драгоценных камнях. Gauranga Sundara, I want a little bit add. I want to continue your idea. What? Not only Radha and Krishna has exchanged through the gemstones. Also exchange coming through Radha to Manjari, because every Manjari have dream, at least in beginning, I don't know. I want as a gift from Srimati Radhika dress what she before use, not only dress, but all ornaments she needed for the circle. And all these ornaments made from jewels, they alive, they made from Mahabhava. They singing glory of Srimati Radhika. They narrating particular glory of each part of body. For example, which is here, armlets. You see? And sing the glory of sure, this part of body. How right, this, right. Beautiful. Part body, this same part of body. Wow. You same. See? Manjari is so knowing so many things about Radhika. Yeah. Beautiful. Yeah, you see. You have to translate Radha Charan. Я сказал, что еще хочу поделиться одним таким представлением, своим пониманием, что не только обмен между Радхой и Кришной происходит с помощью драгоценных камней, но также между Радхой и Манджари. Потому что каждый Манджари, по крайней мере, вначале мечтает о том, чтобы получить от Радхики и как подарок от нее ее одежду, которую она носила, с ее ароматом, с ее аурой. И не только одежда, но и весь комплект украшений, где эти все драгоценные камни. И так как они были на Радхике, они все живые, они все созданы из Махабхавы. Когда Манджари их одевают, эти драгоценные камни, эти украшения, они поют славу каждой части тела Шримати Радхики. Если это браслет запястья, он будет петь славу ее запястья. Как в этом сколько любви Радхики в запястью Кришны, к примеру, в пальцах, в ее ушах, серьги, на груди, ожерелье, все эти украшения, они будут петь славу и будут рассказывать тайны, чего хочет Радхика в служении Кришне. Манджари таким образом, Манджари становится очень осведомленной о всяких тонкостях, и она знает, как служить Радхике. Радхи. Very beautiful, yes. And to give presents, when lovers exchange presents, it's always an expression of their love. И когда обмениваются подарками, это свидетельство их любви. Они так проявляют свою любовь друг к другу. And if you give your beloved, the most beautiful thing you can imagine in your life, what you also love so much, какой-то подарок, какую-то ценность, которую трудно даже представить, это показывает, насколько сильно вы ее любите. And there is maybe this wonderful, unique gemstone in the universe.
you will not find somewhere else. And you can present this to your beloved. Then you, this is like as you give your heart. И когда влюбленный дарит своей любимой не просто драгоценный камень, а уникальный драгоценный камень, которого больше нет, он только один на весь мир, как Каустукха. Он такой один на весь мир, другого нету. Он тем самым говорит, я отдаю тебе свое сердце, потому что каждое сердце уникально. And Krishna not give to someone else, to some gopi, to some not to someone else. He is giving it to his one, to his Radhika. И Кришна, когда в его руки попадает этот уникальный драгоценный камень Каустубха, он отдает его не какой-то гопи, он отдает только той, которая наиболее дорога ему. Которая сама его жизнь, самого сердца, он отдает ей. There is only this unique gemstone in the whole universe and in all worlds, and there is only this unique Radhika, and he is giving this beauty to the beauty, to his beauty. Есть уникальнейший драгоценный камень, единственный во всем мире. И есть уникальнейшая драгоценная девушка, самая лучшая во всем мире. Таким образом, красота, красота идет к красоте. He's trying to show his love to her. What is in his possibility? Так. And he has a big possibility. I mean, he is the Lord. Так он так показывает свою любовь, так он выражает свою любовь Шримати Радхике. А у него есть такие возможности проявлять свою любовь, ведь он же Верховный Господь. Кишори, you know also a lot of gemstones. You can also explain something. Кишори, ты же тоже знаешь о драгоценных камнях, ты можешь рассказать? Кишори, please, Мата. I'm too Radhe Radhe Dandava too. I'm too material person, you know. I don't know so much. Простите, я слишком материалистичный, не так много знаю. Нет. Тогда у меня Кишери вопрос, Радхе Чаран. Вот по это то, что мы говорили, да, у меня вопрос. Ну, вот как бы продолжение этой игры. Ну, что вот чувства Кинкари, насколько дороги вот эти, да, амулеты, они же вешают, как заговаривают, знаешь, что вот на определенную, то есть чтобы эти два камня встретили, да, или вот какие-то эмоции. Вот что Кинкари чувствует во время, да, вот наша Тулуси сегодня? Кишори, когда она вешает. What is your feeling? What is what? How you understanding this? When Tulsi putting on Shrimati Radhika all these jewels, different ornamentation on different part of your body, they using some magic, some how to say mantras? Because they decide what this particular jewel, this ornamentation will meet particular ornamentation in Krishna's body. Means they meeting will be, surely will be, Radha and Krishna will meet. Radha. Thank you for sharing your feeling. It's so beautiful. Спасибо, что поделились своими переживаниями. Они прекрасны. And unfortunately, I couldn't realize my Swarupa still. That's why I don't know how to use this kind of mantra in Avasita Deha, in Avanicca Sakis, actually. У меня нет такой реализации, я не могу рассказать, как служить в своей Сварупе, в своей Сиддхе с помощью этих заговоров для этих драгоценных украшений, которые Баджари одевают на Шримати Радхике. But what I remember from these sharings, I remember some Gurudeva's sharing. Я помню, как однажды Гурудев делился. Why Radha put on many colors of gems? Почему на Шримати Радхике много драгоценных камней разных цветов? Yeah. Maybe Suniti Didi, well known, it represents Radha's Mahabhava.
Может быть, Суните, дети знают, это все представляет Махабаву Шримати Радики. Радхачаран Бабаву, so no, of course, you, everyone, all of you know, like red is passion, just now we talked. Я думаю, что Радхачаран, наверное, знает. Например, например, как красный камень, он представляет страсть. And yellow is some hope, and like blue is some remembering Mohan, like this. Синий камень напоминает Мохана. Like, if we go to mercy, we know which colors represent which lila. Если мы получим милость, мы будем знать, какой цвет, какую лилу отражает, какое настроение отражает. So, Manjari Putan, Radhika, some like bangles or like nose rings, earrings. Манджари не украшает Шримати Радику, надевает на нее браслеты на запястье, одевает колечко ей в нос, одевает. So at that time, of course, Radhika will not meet. Radhika doesn't meet Mohan, just preparing the time. Конечно, в этот момент Радика еще не встречается с Моханом. Ее Манджари лишь подготавливает, она готовится к этой встрече. Preparing means before meeting, it's separation time. То есть до встречи, этот момент подготовки, это разлука. That's why Manjari encouraged Radha. Do you remember last time you did this lila? Mohan is eager to meet you like this. И Манджари напоминает Радике, одевая на нее различные украшения. Они говорят: «О, Рада, помнишь вот эту твою свою встречу с Кришной? Помнишь вот эту лилу?» Они так всячески ее поддерживают, вдохновляют. And this is one meaning of many colors and shringaras. And as also, like a pearl. Или, например, вот жемчужное ожерелье. I remember one lila from pearl. Я помню одну лилу, связанную с жемчугом. One day, Radhika go to Nandishwara. Однажды Радика отправилась в Нандишвар. At that time, unfortunately, Radhika's pearl is broken. В этот момент ее жемчужное ожерелье порвалось. And Mohan is there. И там в этот момент был Мохан. Normally, Manjari try to help to pick pearl, right? Обычно Манджари стали бы быстро собирать эти жемчужинки, помогая Шримати Радике. But at that time, Manjari don't help it. Но в этот момент конкретный, когда рядом Мохан, они не помогают Радхи. Why? Почему? Because Mohan try to help pick pearl. Потому что в этот момент Мохан помогает Радике собрать жемчужины. And Radhika also try to pick her own pearl. И она тоже с своей стороны собирает жемчужинки. But there are many sakis and other elders and gopis, which they cannot see each other. И так как вокруг есть другие подруги Радики, старшие, они не могут непосредственно смотреть друг на друга, глядеть на друг на друга. But you know, pearl represents Radha's face and Mohan's face. Но жемчужинки отражают их лица, и они видят лица друг друга в этих же отражениях в жемчужинках. They pick pearl. They cannot see each other, but they can see each other's face, and they can exchange this lila. И они таким образом собирают жемчужинку за жемчужинкой, снова и снова встречаясь в этих жемчужинках. Like this, Manjari is very clever. Manjari expected this lila. Sometimes they making pearl necklace like this happen. И поэтому Манджари очень сообразительны. Они заранее продумывают, как сделать так это жемчужное ожерелье, чтобы оно легко порвалось. Yeah. Please, greeting. So you have to go. Yes, I'm sorry. Our grandchildren are sleeping here today.
And now they are waking up and they need the grandma. Понятно. Understood. Смотрите, просит прощения, говорит, извините, но я должна идти. У меня здесь внуки со мной. Они проснулись, теперь им нужна бабушка. Рады, рады. Thanks so much, Сунитаджи. Thanks so much. Ради, thank you all. Very nice. You go on like this. It's beautiful. And you also can read more because in the purport, Ananda Babaji, Ananda Das Babaji is also explaining a lot about this Leela between Tulsi hanging this jewel on Swamini and what is feeling is coming. И вы можете прочитать комментарий Ананда Das Babaji Maharaja к этому стиху, потому что там есть вот этот вот обмен чувствами посредством драгоценных камней между Радхой и Моханом. Ну давайте прочитаем, Радочка. Uh-huh. Thank you, Питори, вау. Мадава. You need me. I try my best. Thank you, Раде. Да, Радачаран, давай я буду по-русски, а ты по-английски, да? 34 стих, вот комментарий. Да, помимо стиху Никины. Рады. В предыдущем, да, комментарий Ананта Дас Бабаджи. В предыдущем стихе Шрила Рагунатха описывает, как он надевал украшение Грайвея на Свамини, да еще один амулет любви. Когда видение исчезает, то он чувствует такое вселенское жжение сердца. Да? Вот мы должны, да, вот чтобы понять вот эту ценность он чувствует сердце. In the previous verse, Raghunatha had a vision of himself hanging the Gravaya ornament around Swamini's neck. And then the vision subsides. He feels a burning heartache. Ты прочитал еще одно, да, предложение. Я на русском его зачитаю. Сильная жажда, да, вот в этой, в девочке, теперь он как бы исчезла, да, сильная жажда, да, то, что он видел, красоты и сладчайшей любви Свамини, да, сумуки он называет их. Знаете, как, там на русском языке это наикрасивейшая, наипрекраснейшая. И сильная жажда красоты и сладостной любви Свамини пробуждается в сердце, да, нашей Тулуси или Рагунатхи Госвами. Рада Говинда Джи, поскольку здесь сейчас... Сундара is here. Сундарам is here. English speaking. I need to read in English. A great attraction to Swamini's beauty and sweetness and the sweetness of her love arise in his heart. Да, то есть жажда. Мы должны понять, что это сердце, да, Тулуси или Рагунатхи, оно горит. Да, теперь в садака выше, оно горит. Да, что он увидел? Он такую красоту увидел. Невероятную. И продолжает. Because Рагунат Госвами in his... He's so great, indescribable beauty of Shrimati Radhika. Now his heart is burning so much from eagerness to serve her. So much attraction, how sweet, great attraction to Swamini's beauty and sweetness. И Таруни Севика, да? Юная служаночка, да, наша Тулуси, да, старшая. Манджари, она, представляете, вселенской, с большой надеждой сейчас в разлуке, она взывает, плачет к Ишве, обращаясь, которая дороже ей миллионов всех ее жизней. Now, Tulsi Manjari, our
heal Manjari is telling here that Taruni Sevika means young maidservant is eagerly crying out of separation from her Ishwari, who is dear to her than millions of her own life heirs. Ананта Дас Бабаджи продолжает. Здесь нет места мирской скорби. Нет места. Матхави, для вас, вот, да, в наш последний диспут. Здесь нет мирской скорби. То есть это духовное. Мы должны понимать, что это трансовое, да, вот, состояние скорби. Оно, знаете, как яд и мед. Оно смешанное с нектаром, вот, духовный. Он Радхику увидел. Видит, украшает. Представляете, вот, наша Туласи. Here all lamentations, other bodily conditions are absent. This is me. What's happened? Raghavendra Goswami Astulas Manjari saw the unlimited sweetness and beauty of Srimati Radhika. What is why? So much eagerness in his heart, so much burn in separation. What is why his lamentation is not mundane, not material. Ишила Рагунатха. Шрила Рагунатха Даса Госвами, да, или как Туласи Манджи, как Сужаночка, она чувствует невероятную разлуку. Знаете, как здесь ключевое чувство, чувствует разлуку, понимаете? Чувствует разлуку. С Радхарани. Шри Рагунатха Дас Госвами feels separation. This is a key word. Feels separation from Радхарани. И что же это за чувство разлуки? Знаете, Ананта Дас Бабаджи приводит материальный пример. Когда, знаете, в темноте мы сидим, и потом резко включают свет, и опять гасят. Да. И он говорит, я по тексту прочитаю, Радхачаран, это разлука. Подобно тьме, да, вот это разлука с Радхарани, его боль, плач, которая сгущается после яркой вспышки. Знаете, вот Радхарани, он увидел мгновение, да, успел повесить и медальончик. Просто обалдел, какая она красивая. И тут же, да, пропадает видение. И тьма, мне, знаете, как, когда как, эта разлука подобна тьме, которая сгущается после яркой вспышки, молнии Радхики, ее случайного присутствия, подобно в ночном небе сердце Рагунатха Даса Госвами. And what separation is like? A darkness that becomes twice as deep after lightning flash of her sporadic audience is seen in the sky of his heart. This is me. In that moment, when Tulsi Manjari put his cold stupa gel on the chest of Srimati Radhika around her neck, in this moment, it's like lightning. His soul in the moment her beauty, and then darkness become even more deep. And then vision is ends, and he feels what his darkness is become more deep than before. И Ананта Дас Бабаджи, знаете, как дает для нас рецепт, вот для практикующих преданных. С вами не подобно золотой птице пика. Пика – это павлин. Который, знаете, как жар-птица в русских сказках, помните, да, вот она, ее так и рисовали в мультиках, освещает сердце, и, то есть, вот как для Рагунатхи, да, его эмоции, когда появляется Радхи, да, радость влетает в сердце Рагунатхи, с вами неподобно золотой птице пика, да, жар-птица, которая влетает в сад, в темный сад его сердца, да, освещает вот так, и вылетает из него в конце концов, исчезает дальше. She is like a golden picky bird that flies in and out of the garden of his heart. This golden picky bird shining, and she is coming inside of his heart like garden heart, and then again left his heart. His vision is completed. Да, и сейчас мы должны понять, что теперь уже не Туласи Манджари, да, то есть он вышел во внешнее сознание, наш ачарья, сердце Рагунатхи,
Оно сейчас плачет и плачет. Он жаждет, он так жаждет достичь ее, как внешне, так и внутренне. И он вновь отправляется в царство Ливы. Да, вот эта жажда отправляет. Weeping and weeping, Sri Raghunatha's heart that is eager to attain her eternally and externally goes to the kingdom of pastimes, where he has one vision of Swamini's dressing pastimes after the other. Да, и Рагунатха, он созерцает видение за видением. Да, то есть это, знаете, как Вилапа Кусуманджали, это же, да, одна игра, подготовка на наряжание, да, Радхарани на встречу. И вот опять приходит видение за видением. И наш Рагунатха, да, или как Туласи, он созерцает видение за видением, как продолжает наряжение. Шри Вилапа Кусуманджали is a sequence of lilas, sequence of particular events. And now new event, new lila coming, how Shimate, как Шри Туласи Манджари addressing Шримати Радика. Да, и на этот раз, продолжает Анантадас Бабаджи, на этот раз он видит, да, Рагунатха, теперь уже как себя, как девочку, он видит, как предлагает медальон. Oh, I don't address it, but it's here, so in Russian it can be understood in this way, but ornamentates means putting different ornamentation on her body. And it's written here, this time as a young Taruni, young girl, Taruni Sevika, Tulsi Manjari perceives his, this time he perceives his service of hanging the Shyamantaka gel, means now he again sees himself as Tulsi Manjari, who is hanging the Shyamantaka gel in the locket around Swamini's neck, or Shrimati's neck. Да, на этот раз он видит, как предлагает служение, да, надевая медальон Шьяманты на шею Радхарани. Да, это удивительно. Представляете, он лично. Мы с вами, знаете, как в последнем ряду каждый из нас. А вот это Туласи, да, представляете, какой трепет в этой душе, да, какое состояние. Он получает такую сокровенную целу, да, очень-очень интимную. Опять же, он ее заговаривает вот навстречу, чтобы эти два камня встретились. Да, это вот одно из настроений Кинкари. Каждый жест, чтобы Рада с Говиндой, да, или Рада Мохан были вместе. Here we can read about direct service of Shrimati Tulsi Manjari to Shrimati Radhika. There, so small, they last in the lines of Manjaris, which is wants to serve Shrimati Radhika. But she is served directly, and everything what she is doing, all gestures, all ornamentation that she's putting at her, this is her prayer for the meeting of her beloved Radha with her beloved Mohan. Да, и Рагунатха молится наша, да, Манджари, Тулси Манджари. Когда же, о Рада, Рада моя, Рада, когда я надену этот медальон на твою шейку с этим изумительным данным Шьямантак, который является другом друга камня Кулступхи Кришны, да, твоего возлюбленного, тебе на грудь, чтобы эти два камня встретились поскорее бы. Shall I hang this Shyamantaka jewel, which is a friend of Krishna's Kaustubha jewel, in a locket on your chest? Means then I arrange your meeting. Then you will meet with your friend Krishna. Да, и затем, знаете, такое маленькое отступление, вкрапление дает Татву дает, да, Ананта Дас Бабаджи. Сейчас мы должны покинуть, да, немножко Кунджу. Откуда же взялся этот камень? И он объясняет, да, Туласи. Now Ананта Дас Бабаджи Махарадж give a little bit Татва, just understand from which source, how this Kaustubha jewel is appeared.
What's the story of this jewel? Откуда же появился этот чудесный камень? Баладева. Однажды Шри Баладева убил демона Праламбу и был очень доволен Шри Кришной, который убил демона параллельно Шанкачуду. И подарил, да, Баларама подарил вчера, подарил Шри Радхике через Матху Мангалу драгоценный камень Шьямантаку. Шри Баладева, the destroyer of Pralamba demon, was very pleased with Shri Krishna, the killer of the Shankachura demon, and gave Shri Radha the Shyamantaka jewel through the hands of Madhu Mangala. Да, и Туласи, наша Туласи Манджари, она, да что она делает, вот как Севу, она пробуждает пометование множества развлечений в сердце Свамини. Да, тут проявляется, как, какой Кришна сильный, да, да, они добыли, он убил демона, какой-то камень добыл, да, и брат его, Туласи, вот как для нас, как для Манджари, да, мы должны для себя вот ставить эти колышки, пробуждает. Туласи, да, Гуру Деви, она пробуждает памятование в Свамине, в сердце, множество развлечений. Знаете, вот этот заговор, о котором, да, мы говорим, такой как бы между строк который. Туласи awakens the remembrance of so many previous pastimes in Swamini's head. When she is putting all ornaments in Shrimati Radhika, she is doing this. She is making a picture of these previous lilas in the heart of Shrimati Radhika. And, okay. Ты перевел, да, Рады вчера? Рады, рады. Потому что, ну, не все перевел. Кое-что у меня не вписалось в линию повествования. Извини. And all these mantras or magic words that she is using, it's like just, it's magic love. These words what she is pronounced towards this stone to create this union, Radha Mohan's union. It's like magic, ritual magic. But really it's magic of love. Я сказал, что вот это вот заговоры, которые произносит с Манджари, это как такая ритуальная магия, на самом деле это магия любви. Вот. Да, да. Чтобы она говорит с этим камнем, чтобы устроить встречу своей возлюбленной Радхики с ее возлюбленным Моханом. Да, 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 Радхика, это абсолютно. Секундочку. Так. Да. Рада Чиран, давай ты вот зачитай это, я пока найду этот аккумулятор. Читай на русском и на английском абзац, а я потом подключусь. Ладно, рады, рады. История убийства Шанкачуды, вот абзац начинается. The story of the king Shankachuda is related in Srimad Bhagavata, Canto 10, Chapter 34. История убийства Шанкачуды рассказана Шримад Бхагаватам, 10 песня, глава 34. One spring night, the night of Holi, the two divine brothers, Krishna and Balarama, enjoyed the gopis in Vraja's forest. В одну весеннюю ночь во время Холи два божественных брата наслаждались с гопи в лесу Враджа. How wonderful is Vrindavana's beauty! Вриндаван был удивительно красивым в это время.
One night, Govinda and his wonderfully powerful brother, Balarama, were rambling in the forest with young ladies of Raja. В одну ночь Кришна и его могущественный брат Баларама гуляли в лесу с молодыми девушками в Раджа. Sweetly singing, they were very much loved by these jewel-like ladies. Сладостно воспевая, они так сильно были влюблены в этих очаровательных девушек. Their bodies were nicely ornamented and anointed, and they wore beautiful clothes and flower garlands. Их тела были украшены и благоуханно умощены. На них были одеты прекрасные одежды и цветочные гирлянды. They honored the nightfall, which was marked by appearance of the moon and the stars, as well as by humming of bumblebees, what were intoxicated by the fragrance of fresh jasmine flowers, and was fanned by breeze filled with the fragrance of water lilies. Они почтили приход ночи, который был провозглашен появлением луны и звезд, жжащими шмелями, опьяненными благоуханием жасминовых цветов, прохладным веянием бриза, несущего благоухание цветущих лилий в воде. Я хочу лишь остановиться чуть-чуть на этих цветах, которые вспоминают жасмин. Потому что жасмин, они маленькие, они красивенькие, беленькие, и они обалденно пахнут. Есть цветы, которые беленькие, красивенькие, но не пахнут. А они за такой аромат. Здесь, в саду в Германдире, есть несколько цветов подобных. Малика, который цветет ночью, и еще один, я не помню название. Тоже такой маленький белый цветочек, и так приятно пахнет, так ему отходишь несколько метров и чувствуешь этот аромат. А к некоторым подходишь и не чувствуешь. А эти на несколько метров пахнут. I told what here in garden in Munger garden some flowers like this malika, which is blooming in night time. They have very nice smell, which is coming from the tree for some distance. And one more small bush, I don't know the name, small bush in front of gate, which is giving small white flowers, also very nice smell. You can stay few meters from this bush and can feel very nice smell. But in the same time, some other nice, beautiful flowers, but not giving smell, not giving aroma. He has mentioned jasmine flowers. So nice, so tender, so beautiful, and so much aroma giving. Рада Мыли это флоры, мне кажется, этими цветами очень хорошо подойдет украшать волосы. Мохану и Радхарани. Ananda Maya is added, she told, I think these flowers so much, they so good to decorate the hairs of Radha and Mohan. These particular flowers, small, white and fragrant. Рада Говинда, следующий абзац. Весна — царем всех сезонов. Ну, ты же читаешь, я просто читал, пока тебя не было. Давай. Да, ну ты удивительно, да, спасибо, это такое дополнение. Да, мы рисуют, Ананта Дас Бабаджи нам рисует вот эту картину, да, в каком состоянии, да, находится вот Вриндаван, Гопи, Рада, Баларама. И махаджаны поют. Да. Drawing in our hearts a nice picture of this night of spring season. How beautiful gopis, how beautiful the nature of Vrindavan, how beautiful these two brothers.
Да, я не могу не пропустить от себя немножечко маленькое отступление. Представляете себе, представляете, мы читаем по тексту, да, это описание Шримад-Бхагаватам, жужжание, знаете, миллионов шмелей, тучи и шмелей, опьяненных благоуханием этих жасминовых цветов. А там, знаете, как, я хочу от тебя, Рада Чиран, ты потом переведешь, да, мысль поймаешь. Вот строчка, да, про я, которую прочитал. А что они источают? Вот этот аромат, эти запахи, это же любовь. Это Вриндаван, это Кунжа, где Рада, да, и друзья. Там праздник Холи будет. Да, то есть очень много жителей. Да, то есть вот эти запахи, это сладость, это, да, мы должны понимать, что это эмоции, эмоции любви, да, к Радхе и Говинде. And what now is the Govinda said, I could not stop myself to add more, a little bit more, about the beauty of Vrindavan. Just try to image how this nice, beautiful, fragrant jasmine flower attracts millions and millions zooming bumblebees, many, many bumblebees. And all these flowers, they alive, they consciousness, and what they blooming, they love for Radha and Govinda. Radha Govindaji, я слышал так, что Вриндаван — это продолжение Шримати Радхики. И Вриндаван, то, что с ним происходит, показывает ее настроение. То есть, когда цветут цветы, это означает, Радика улыбается в этот момент. Она счастлива, она улыбается. Она этими цветами улыбается Кришне отовсюду, где бы он ни находился. And I told what to Radha Govinda, Vrindavan is extension of Srimati Radhika. She is serving Krishna not only by her body, but also through Vrindavan. She is then Vrindavan is blooming when these flowers come. It's like Srimati Radhika is smiling to Krishna. In any place where is he now, he is smiling to him, supporting him. Да, и вот я хотел от себя добавить, да, что здесь в комментарии, да, я вижу это, да, как Ананта Дас Бабаджи показывает два вида вот донесения. А знаете, как это же цветы не только вот где они находятся, да, вся округа, весь Вриндаван, как они принесут, да. Ну, и вот я ну, вот подмечаю, да, что шмели, да, вот это количество, то есть они собирают любовь, эти цветы цветут любовью, кратки Говинде. И два способа доставки, да, вот в Кунжу, вот в это, да, сокровенное место, это шмели несут. И здесь дальше идет Вриндаванский бриз, ветерок, прямо олицетворенный, да, прохладно, я бы добавил, сева вот этого Вриндаванского бриза, да, он также несет благоухание цветущих в воде лиан, лилии и лотосов, да, вот его сева, подобное шмелям. Если вы понимаете, о чем. Да. Извини. Ты не слышал или что ты не можешь перевести? Я остался там, в предыдущей картине, прости. Я слышал тебя, но это так... Да, Рада Чиран, смотри, я, ну вот, чтобы это не прошло мимо, да, мы все услышали. Шмели и ветер, они несут любовь, собирают, да, то есть они, у них такая сева, что они мало того, что свою, да, любовь к Радхе Говинде к стопам ложат, несут, они также собирают вот в виде форма, запахи, сладость, да, вот всех недвижущих, да, травинка, лианы, цветы, деревья, пылинки, и они несут к стопам Радхе Говинде. Found very nice telling how these bumblebees they give in to Srimati Radhika and Govinda not only their own love, but they collecting the love of all these flowers, all plants in Vrindavan, they collecting in form of honey and pollen and bring it to Srimati Radhika's lotus feet. Yeah. И вот наши махаджаны поют, да? Весна всех, царь всех сезонов времен года. Да? Удивительное время. Тут представляете, какая красота. И в это время все жители Враджа блаженно празднуют праздник Холи. Махаджана is singing.
It is the king of seasons, spring, and the society of Raja blissfully celebrates holy. Да, и здесь, знаете, как в комментарии здесь стоит гопи, да, но мы должны понимать, когда клан Радхарани, когда последователи Гуру Дева и наши гуру Паривары, что здесь под гопи мы должны только Раду. Он ли рады? Рада с подругами, лучшие из любовных героинь, они сходят с ума, танцуя со своим возлюбленным Шьямой. Рада сходит с ума. Yeah, in these verses, Mahajana is singing, the gopis, the best of Amaral's heroines, are madly dancing with Shyama. And according to the explanation of our Gurudev and our Acharyas, when we read this word gopis, first of all, it's for us, the main and central meaning means Radhika. Right? These gopis means Radhika and her girlfriends. Radhika and her girlfriends, the best of Emerald's heroines, are madly dancing with Shyama. Да, и наша Рада, да, Рада со своими подругами, которые также, да, как гопи, они также дарят, да, свою любовь, отдают. Они показывают в этот момент, представляете, в этой красоте, они танцуют такие па, такие изысканные движения. Ну, представляете, ну вот любовь танцует. Рада. In this moment, when they are dancing, Radha and her girlfriends, they shown to Krishna such a power, such a movement, which is so elegant, so subtle, so sweet and brilliant, which is captivating the mind, a heart of Hari. Да, то есть птицы поют, да, шмели жужжат, и эти гопи, да, возлюбленные Шьяма. Как много песен любви они поют. И как много вин и других инструментов. Знаете, такая оркестр, да, вот любви. Опять же, мы должны понимать, это внешний, внешний оркестр. Но это эмоции. Представляете, сколько они отдают, да, Радхике. Сколько Кришна отдает Радхике, а Рада отдает Кришне. How many Rasika songs they singing? And how many vinas and other instruments they play. It's like orchestra. I don't know, it's English. Sundaram Prabhu. This word, orchestra, is understandable. Okay. It's like orchestra. Means, but it's orchestra of love. They have things, emotions. It's not just they play vina. They give the heart's emotion. And so much emotions. Да, и вот... Танец, танец, да, Радхарани мы должны представлять, да, как Ананта Дас Бабаджи говорит, как Дамодар говорит, да, мы не должны не просто, знаете, как смотреть на эти чувства, одеть их и почувствовать, одеть вот эти эмоции. Гопи, да, мы видим, мы не гопи, мы манджари. Гопи, да, наша Рада, они, знаете, как лебедушки, они шуршат, они медленно передвигаются манящими, легкими шагами, манящими Кришну. And what is happening there? The gopis dance with restless, captivating steps. Seeing them, many cupids would faint. Да, и они маленькие. Рада Говиндаджи, я хочу добавить, хотя в этой картине, как ты сказал, говорится о гопи, не говорится о манджаре. Но манджаре там. Если он Шимати Радика, манджаре 100% там. Они, конечно, конечно. И в любой момент готовы поддержать Шимати Радику, поправить ее наряд, поправить ее гирлянду. В любой момент сделать все, что необходимо. Да, да. И вот танец, танец, да. Опять же, знаете, я добавлю от себя. То есть, знаете, как... Они танцуют, вот это манят. Куда они манят его? Да? Что? А знаете как? Они манят не наслаждаться им, а отдать свою любовь. Рада отдает, она живет для него. Для него. Она не, знаете, первое, да, единственное желание отдать ему, ему, да, Шьяме, Говинде, свою любовь отдать. And this dance is attracting Mohan. They
mad from love. They don't want to receive him. It's not from their own happiness. No, they want to give him their love. Only give, so much to give. They attract him by their beauty and dancing just for one purpose, to make him happy. Да, и говорится, что, знаете, как так, такая, Мадхави, вот для вас опять это, в наш спор. Ананта Бабаджи говорит, миллионы материальных купидонов при виде, если бы они видели, они потеряли бы сознание, потеряли. Ну, то есть это невозможно, какая красота, как, знаете, вот эта отдача любви, нематериальных. About our dispute, here it's written, but the millions of cupids, then they see this extraordinary, superhuman beauty. It's human-like, but it's so much, so strong, what they fainted. All the millions of cupids, then they see this beauty, they fainted. Что же за песни? Да, мы услышали, они поют. Представляете, они так двигаются, они еще и поют. Поют эти гопи. And these gopi not only dancing, they also singing. Они поют сангитта раса. Да? Сан, да, вечность, песня гитта, раса — это эмоция любви. Они поют, да, чистейшая, вечную песню любви, песню изысканного вкуса. И они еще поют ее под, знаете, под ритм своих стоп. Они еще, представляете, они притапливают, да. Но те, кто видели индийский танец, да, они, то есть, вот Ананда Майюшка поймет, да, стопы, и, знаете, как ритм, стопами они отбивают. Рады. And what they are singing, the Sangita Rasa, the flower of songs. Sangita means eternal Gita, the song, eternal song of their hearts, songs of love to him. And they, in same time, they is simply a knockout, means they doing rhythm by the movement of their steps. Maybe you saw how ladies dancing Bharatanatyam, how they doing this rhythm by the feet. Да, и мы видим, да, здесь вот это короткое слово, ритм танца стоп. Представляете, что на стопах у гопи, да, у них же колокольчик у всех. А представьте, в материальном мире как это красиво, а представляете, что вечные колокольчики любви на стопах Радхарани, ее подруг ближайших. Какую песню они еще, да, вот это многоголосие, этот оркестр, да, умножается. Even in our world, human world, the uncle bells are giving nice sound, create nice rhythm when girls is dancing. What we can say, how we can image what the music created by all these ankle bells on the feet of all gopis, they arrange in the best orchestra. It's a very nice sound, very nice rhythm they create, which agitated the heart of Mohan. Что же этот оркестр поет? Да, мы помним, песни любви. Они поют свара мандала, да, хором, свара, знаете, как с вором, свара мандала, под аккомпанемент особых инструментов. И что же, да, что за чувства они вкладывают? Что за чувства все эти гопи и Рады Говинда, что Рада и Говинда испытывают? Сладостно, знаете, медовое, представляете, мед текет, знаете, фонтан меда. Они очарованы друг другом. Очарование. And говорит она. Бабаджи. What we see, the Svara Mandala. Gamut clearly sounds this unfailing voice, mixing this an array of instruments that reverberate
in flowing waves of sweet enchantment. Sweet enchantments, the sound of their singing and rhythm of the encores creating such sweet sound, which is more sweet than fountain of honey. Сладостное очарование, знаете, вот как фонтан. Ну, почему я сказал, привел пример, да, его используют наши махаджаны, и Ананта Дас Бабаджи. Представляете, вот такой фонтан, вот эта кунжа, где Рада, Говинда, да, в окружении гопи, да, жители Враджа. И это вот как сладость, очарование. Знаете, что такое Рада Чаран? Добавь как бы от себя, да, мы можем каждому, вот я вопрос бы, как, вот очарование какой-то картины, вот сильнейшую свою эмоцию. Поделитесь, что вы вспомнили. Может быть, это был водопад какой-то Ниагарский, не знаю. Может быть, гора какая-то, может быть, какой-то человек. Или когда вы слышите святое имя. Поделитесь, пожалуйста. Вот эта сладость очарования, да, присутствующие преданные. Рады-рады. Рады-рады Говинда is asking to share some feelings about this fountain of sweetness and charm. У меня есть одно такое впечатление в моей жизни. После седьмого класса своими ровесниками мы отправились на Телецкое озеро в Горном Алтае. Uh-huh. И наш тренер попросил нас забраться на гору, это больше 2 километров высоты, а потом спуститься. Воды не было. Когда мы спустились, жажда нас мучила уже, когда мы забрались. На самом деле, когда мы забирались, мы мечтали там найти хоть какой-нибудь источник воды, там не было. И тогда мы вспомнили, там внизу река горная, чистая, бирюзовая, холодная. Все это время, пока мы поднимались, спускались, мечтали только о ней. Я помню, когда я спустился, я как корова. Рот опустил, плеп, я пил, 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 пил. Я не мог напиться, у меня уже кончилось, куда можно пить. А пить все хотелось. А эта вода казалась мне слаще, ничего не бывает. Ты просил, я тебе рассказал. Разочара, ну вот это сладостное ощущение. Да, оно уже было, да, ты уже помнишь его, да, вот. Как вот этот холодно-ледяная затекает. Ты представляешь, что вот Рада Говинда, все жители Враджа, они такое, представляете, то есть миллиарды раз усиленное. Представляете, что они чувствуют. Я, кстати, тоже ходил в горы, на Алтае также. Чуть не умер на горе, вода кончилась. Спускаюсь в родник. Между двух гор, знаешь, течет ручеек или родник. Боже, какое это счастье. Да, спасибо, Рада Чаран. Ача. Хотя бы тень чего-то похожего, что ты говоришь. Потому что действительно, жажда была такая, что вкус воды казался очень сладким, и я не мог удовлетвориться. То, что нам говорит Шрила Гурудев, быть половинкой. Вот удовлетвориться было невозможно. Уже некуда там эту воду пить, а пить все хочется и хочется. Такая жажда. Ананда Маюшка, поделись ты вот это, да, вот в эту эмоцию. Сладостное очарование, сладостное. Я за место Ананды Майи поделюсь. Она не хочет, она мне рассказывала. Она сказала, что Шримати Радика очень красива. Ее тело необычайно стройно и гармонично. Какой бы образ она ни приняла, каждый образ пленительно сладостен и прекрасен, потому что есть ее настроение любви к ее мохану. И это настроение, вот эта ее любовь изнутри делает ее необычайно привлекательной, притягательной и сладостной. Ананда Майя, я правильно передал? Именно вот ее настроение. Потому что вот наши художники, которые здесь, рисуют Шримати Радику, и все, у каждого своя Шримати Радика. Вот. Но на самом деле Шримати Радика действительно, она меняет свой облик, она меняется. Она может быть и такой, и цвет тела меняется, и выражение лица, и украшение. Она может менять свой образ так, что Кришна ее не узнает. Он думает, кто эта прекрасная девушка? Я первый раз ее вижу. Но всякий раз ее отличает, есть нечто, что ее отличает. Это ее полная всепоглощающая любовь к Кришне. А это делает ее всепривлекающей для него. В любом своем образе она для него всепривлекательна, она необычайно сладостна для него. Сундарам Прабху, I told what our artists here in Earth, they make a picture of Srimati Radhika. Everyone, all devotees have their own vision of the Ishtadeva Radhika, how she looks, and they paint it with. But she really can take all these forms because she's always new and fresh for her beloved. Her moods changing, her ornamentation changing, her
garments changing, but something what is not changing, this is her love, complete love, concentrated only on him. This is making her so much attractive, so much sweet, unlimitedly sweet for Krishna. This is special quality in her, which is, it's not important how she looks outside. All her rupas, which she takes for him, will be super super attractive, super sweet for him because of her love. Спасибо, спасибо, Раде, Раде, thank you. Давай, хочу добавить. Спасибо большое, Раде. А кто говорит? Я хочу сказать спасибо большое. Действительно, в этом мире сложно что-то такое описать, что-то такое прекрасное, чтобы настолько завораживало, потому что Рада, она настолько прекрасна, что ее сравнить вообще не с чем. Вот что хотела добавить. Она потрясающая. Она лучше всего на свете. Лучше всего. Рады, Рады. My story. We are trying to compare Radha with something in this world, but really she is so nice, so giving so so powerful experience, so powerful samskaras, impression in the heart. What it's like shaking mind, shaking heart. So what? How she? It's not possible to compare something with this world. Да, давайте, вот это, да, пение, вот это фладовное очарование под аккомпанемент, это пение, да, вот этих песен любви в очаровании фладовном, это пение наполняет всю округу, весь Вриндаван. Представляете, как вот медовое, знаете, как наводнение, как будто бы идет, оно наполняет любовью всю округу. This sweet singing of gopis, like a fountain, like some water source which is coming underground to the surface and makes flood around with all this sweetness, all this rasa coming out, and everyone and everything in this rasa of their singing, sweet singing. Да, и вот представляете, танцуют Рада, Кришна, гопи. И Манджари, да, здесь нету по тексту, но я от себя добавлю, кто это делает, да, как наш Гурудев нас учит. Манджари осыпают лепестками в рот очаровательные, благоухающие тела Шьяма Сундары и Рангини Радхики. Here we couldn't read about Manjari. In Rasbivaya, here we can read. Rose petals are showered at Shyama Sundara and Rangini's playful gopis. Beautiful, luscious and juicy bodies as he's dancing and soothes with theirs. Sorry for my pronunciation. Радов с Мохан, да, они в центре, Манджари, да, по кругу их ходят, да, также танцуют, в танце осыпают их, а гопи, да, по кругу стоят, они задают ритм, да, стопами, ладонями, хлопками, и Нандалала, да, возлюбленный Радхики, Нандалала, он начинает петь. И прижимает к себе свою возлюбленную Радхику. Radha Govinda is telling, just to image this picture, in night forest, this cycle of gopas, very beautiful gopas, they created rhythm by the ankle bells. Inside of this cycle, two most beautiful personalities, Radha and Mohan, Radha and Govinda. And Govinda is embracing Shrimati Radhika. Radha Govindanji, я хочу добавить к этой картине.
Можно нам добавить? Да, конечно. Вот этот круг вокруг Радхи и Кришны, из гопи, танцующих, стоящих ритм своими ночными колокольчиками, он подсвечивается лампадами. Вокруг лампады горят. Но еще больше сияние исходит от блаженных Радхи и Кришны из центра. И все украшения, они блестят, сверкают во время танца, переливаясь в их плавных, красивых движениях. И за счет того, что из центра подсвечивается сияние блаженства Радхи и Кришны, а также этими лампадами по кругу снизу подсвечивается. Очень красиво. Сандарам Прабу, I add a little bit for this picture about this rasa dance, about this cycle. This cycle created by gopis, they doing very nice rhythm by their anchor bells. In the center, two most beautiful and sweet personalities, Radha and Krishna. Krishna is embracing Srimati Radhika. And I add a little bit more. The side of cycle of gopi, the cycle of lampadas. They give light. And more light coming from the center, from the blissful couple, Yugala Kishore. And due to this light from the center and this cycle of lampadas, all ornamentations on the dress, on the arms, and so on, they blistering. It's so beautiful. According to their very harmonic and very nice movement, according to the song and the rhythm. Да, Радхачаран, я теперь тебя это попрошу, это спрошу, можно я добавлю в твое? Да, ты чудесно, эти лампады, это да, это сияние. Представляешь, они же любовью светятся. И там по тексту мы читали, да, вот по игре, по картине. И луна, слушай. Она полная луна, представляете? Еще она добавляет, да, вот этого блеска, сияния, чтобы все сияло. Она свою любовь, да, излучает. Вот ее сияние, это же тоже блеск, да, любви к Радхе Говинде. And Radha Govinda telling, allow me also to add this picture. Also, one more source of light for this picture is the moonlight. Moon also giving love to Radha Govinda and this rasa dance. And here, the moon's light also loves, it's light of love. It's also creating very nice picture, also adding beauty to this picture of rasa dance. Да, вот это красота, красота, это танец, да, я думаю, это все, да, что там думать, оно все движется, кружится, все это. И девушки, да, девушки, там и манджери, я думаю, все одни из них, они подпевают, знаете, как громко вскликают. Хари, о, хари, хо-хо-хо-хо, хари. И хлопают в ладоши. Я по тексту читаю, рады-рады. Я понимаю, я тоже уже обнаружил это. And now Radha Govinda is coming to the next verse. How what the sounds we can hear where they means Gopi explains ho ho hori ho ho hori and blissfully clap their hands while others chant jaya jaya. Да да и да Радхачаран, ну все кто были при Вайшнаве, да при в Индии все же слышали на праздниках, да, как вот на холе они же, знаете, матушки они делают там. То есть и тут божества, вот этот праздник любви идет. Радха Говинда вместе. Там, представляете, как ликуют все жители. Они встретились, они вместе. Они в сладостном вот этом очаровании. And Radha Govinda is also trying to imitate a special sound, which is created by the ladies, by the khan, which is considered to be auspicious and created by ladies. And by this sound, they celebrate this blissful meeting of Radha and Krishna. Да, эту удивительную игру Ананта Бабаджи вставил, такой даршан в даршане. Эту молитву, да, эту лилу, да, эту, вот этот праздник,
карнавал этот увидел Удхавадас, да, он написал эту песню во славу Радхи Говинды и красоты высочайших волн, да, в этот момент наслаждения игрой расы, праздника Холи. And now Anandas Babaji Maharaj put inside of his darshan scene of his rasa dance one more darshan, one more angle of vision, which is coming from Uddhava. Uddhava Das wrote this song. Means Uddhava, not Krishna's friend from Mathura, it's other Uddhava, it's one Vaishnava. Uddhava Das wrote this song, revealing Govinda's glories and the ways of rasa that are relished during these holy pastimes. И вот будет ответ на мой вопрос, кстати, здесь по тексту, да, что же в этом заговор? То есть о чем напоминает служанка? Что вот в такую ночь, да, вайшнави, дорогие, да, какой нектар, какую сладость мы, представляете, вот в такой карнавал, праздник любви пришел злоказненный Шакачудо, пришел, чтобы уничтожить, нарушить наслаждение вообще в этих братьев, этих гопи, Рады, Говинда. Вот что он напоминает, девушка, да, что как прекрасно Маджари наша, да, Туласи, как это, да, вот это, да, появление камней она ей напоминает, при каких условиях они появились, рады. Now is Tulsi Manjari is remind what the story, how these jewels is appeared, like Siamantaka jewel. It was the night of the holy when the Santachuda demon came to disturb the enjoyment by trying to kidnap the gopis. Да, и вот на этом празднике любви, карнавале, представляете, Баларама и Кришна, вы представляете, это не разные планы, все вместе. Знаете, ну праздник, да, как в деревнях или в городах. Great festival of love for Krishna and Balaram. So many gopis were. Да, и в этот полнолуние появился демон. Представляете, какой он величайший, какой он великий. Он появляется, нарушает праздник, еще и похищает Рафику вместе с ее троном. И убегает, хватает и начинает бежать. And this so powerful what he's appearing during this love festival and kidnapping Radhika and our gopis with her throne. He kidnapped her with her throne and other gopis and run away from there. Да, и когда демон, знаете, он убегает, представляете, такой бежит с креслом, да, с троном, Радхику, он любовь пронес. Представляете, какая там, да, Рада Даси или Рада Крипа его вообще посетила, очистила. Он бежит, и он оглядывается, что Кришна и Баларам бегут за ним. Your image is funny picture. How this demon is running with throne where Mother Radhika is sitting, and he is just like, you know, running with love personified. He's glorifying to the whole world. He's telling to all world about glory of love, and Krishna and Balaram running towards him, beyond of him, trying to return love. Да, и этот демон, представляете, он видит, что сейчас все, конец ему придет. Он, мы должны понимать, что, представляете, кто из нас сейчас, да, вот я хочу, да, мы все из демонов, захотите, да, унесите караку откуда, представляете, какая у него была, да, вот любовь к Радхике. И он проносит и бросает, он видит, что Кришна Баларама бегут за ним, он оставляет Радхику, и кидается на утек, чтобы спасти свою жизнь. Но его очень быстро догнали. Govinda, what to say? Look at this Shankachuda demon through the glasses of Bala, Manjari Bala, and telling, just see how he is suing Shrimati Radhika. As Manjari, he is caring Manjari, you know, sometimes Manjari is the caring Shrimati Radhika. They could not
tolerant, but she will, by her very tender feet, step on the heart of Raja. And he is scared Shrimati Radhika. But in one moment, he is understanding. He couldn't run away from Krishna Balaram, and he is left in this throne with Shrimati Radhika and all gopis and run away from them. Да, это место, где его догнали. Сейчас, да, но есть Кусум Саровара, да, кто был на этом озере удивительно, да, на Гавардхане. И Кришна убивает этого демона. Да, не будем выдаваться в подробности. Убивает его и забирает драгоценную корону и отдает ее Балараме. And but even he trying run away from Krishna, but he couldn't. Krishna catch him at the place which is known by us as Kusum Sarovar, at Gavardhan Hill, and he is killing him. We will not touch details how he is doing. He just killing him and taking his crown jewel from his head and giving to Balaram, his elder brother. Да, и вот наша Кинкари, да, вот Талтулу Симанджари, почему это, да, очень ценный это камень, да, вот она ей напоминает, одевая его, да, она напоминает, что, представляете, какую игру, когда тебя демон украл, Кришна, да, я не хотел, да, сказал, что не хотел, хочу, да, рада видит, как Кришна побеждает демона. Представляете, какую картину она видит? Он как бы, он мощный. Да, он герой, ее герой. And then Tulsi Manjari putting on the neck on chest of Shrimati Radhika with jewel, prostitute jewel. What is remind this to her? She is remember this picture, how she is afraid by being kidnapped by this demon Shankachuda. But Krishna, her hero, so powerful, catching him and killing him. He is doing for her protection. He loves her so much, but he easily catches this demon and kills him. And she is so much proud. Oh, my Krishna, my hero, so strong. This semantica giving her this remembrance, how Krishna loves her, how he is protecting her, how he is so strong hero. Да, и одевая вот этот камень семантику, да, вот сегодняшний, да, она напоминает, наша гуру Деви, Тулси Манджари, да, она ей напоминает о том, какой твой возлюбленный сильный, как он тебя любит, и он, никто тебе не притронется, ну, какой-то пробежал, и то он, наверное, так тебя любил или хотел тебя унести куда-то, да, что она прославляет Кришну, да, а для Радхики, да, для ее сердца, ума, вот эта, да, сладость, да, и слава ее любимого, да, ее возлюбленный, его, да, жизнь, дыхание жизни, прана натху, да, она напоминает ей вот этой, вот этим камнем, одеванием этого камня. Чувство. Tulsi Manjari decorating Shrimati Radhika by this Yamantuka jewel, she is reminding Shrimati Radhika about her beloved, about her pranat, how he is so strong, how he is so much loving her. Да, и в общем попал этот камень куда надо, да, Кришне. И когда Кришна, говорит, продолжаем, Шримад Бхагаватам 10.34, да, 33 стих, молитва, да, произнесенная. Now we come to the Bhagavata, verse Bhagavata 10, canto, chapter 34, verse 53. Then Krishna came the brilliant Shyamantaka jewel, each Vrajagopi proudly thought that Vaiprana Kanta Govinda was going to hand them by the jewel. Я прочел до конца это предложение, извиняюсь. Ага, да. Ну, я на русском, да, его прочитаю. Что Кришна появляется среди гопи, да, то есть у него драгоценность. То есть все видели, как, да, как он победил, как он ему достался. И каждая гопи, да, вот эти, мы должны понимать, да, дорогие преданные, да, что это эмоции. Это не просто картины мы рисуем, да, эмоции, Кришна, герой, он, да, он же кому-то должен подарить его. И каждая гопи, она подумала, может быть, для меня. Ведь я его так. This picture how Krishna, every gopi saw
how Krishna saved this particular gopi. Every gopi thinks he saved me. Every gopi thinks like he loves me more than others. And now they see how he gets this nice jewel, unique jewel. And now every gopi thinks, oh, he will give it to me. Да, мы упустили, Рада Чаран, да, добавлю, ты наверняка читал эмоции вот этих, да, вот этих ожидающих, любящих гопи. С гордостью они подумали. Ну, знаете как, ну я же достойна. Я лучше. They have this emotion. So Bhagyaman means, ah, is I'm the best. He will give to me, is Jew. Да, и Кришна, Кришна знал, знаете, как расовая сах, да, вот, да, источник всей расы, наслаждения, он знал, что было на уме у всех гопи. Поэтому, конечно же, он не подарил драгоценный камень ни одной из них. А отдал, да, чтобы не обидеть их, он отдал их старшему Брахме Баларами. Шри Кришна knew what was on the gopis minds. And did not give any of them the brilliant jewel. Rather, he gave it to his elder brother Balarama, just to not make conflict, not insult of so many girls, beautiful girls. Шриджива Госвами, наш возлюбленный, да, ачарья, он пишет свои, да, в комментариях на этот стих Бхагаватам, он пишет. Кришна убил демона Шанкачуду и подумал, ну, конечно же, да, о ком думает Кришна, да, вот всем гопи в назидание, глупенькие, напрасно вы его любите, а он подумал, Кришна, я должен отнести в этот чудесный, знаете, там изумительный камень. Изумительно. Я думаю, он синий должен быть. Синий, чтобы, знаете, сияющий такой, вот как цвета космоса, знаете, такой синевой. Я отнесу ее возлюбленное своего сердца. И, конечно, догадайтесь, в трех раз, куда он попал, радости. And then Krishna. It was written by Shri Satna Goswami. Oh, yeah. In his commentary to his verse, he's written, Krishna, after killing Shankachuda, thought to himself, surely I will have to give this jewel to my heart's beloved Shri Radhika. It's like lessons to all these gopis. But if I give it to her directly... Подожди, не добавляй. Забегаешь ты вперед, я тебя слышу, что ты переводишь. Ага. Да, это мысли Кришны, Кришны, да, для Радхики. Он, но он также, знаете, как он как раз у Вайсах, да, как источник всего, да. Он не хотел обидеть их всех, да. И он подумал, продолжал, да, думать о своей воле. Но если я отдам присутствие ее подружек, то они, несомненно, будут ревновать к ней. А он не хотел, знаете, вот эти волны, да, между подружками. И, конечно же, они будут ругать меня. Да, а он же их любит все. Он любит всех, я вам скажу. Любит всех он. Но сердце его только у Радхики. And what Krishna is thinking? I could not give his jewel in front of all these gopis because they love me so much and I love them, but my heart belongs only to Srimati Radhika. I want to give her, but if I will do directly, I will insult all these nice, beautiful, loving girls. What he doesn't want to do. Да, и помните, мы читали картину, где они наслаждались, вот этот, да, изумительный танец, где Баларама, с Баларамой он там, они танцевали. И Кришна продолжал думать, лучше отдам Балараме, он так меня любит, он же так меня любит, он все понимает, он в курсе, он все поймет. И из любви ко мне он подарит, отнесет его Радхике.
own direction. When Krishna found decision, I will give this jewel to my elder brother Balaram because he loves me so much. He knows what in my heart, what is my heart desire, and he will fulfill my desire. Means he will find how to give this jewel to Shrimati Radhika. Да, и тогда, если отдаст Баларама, тогда ни одна гопи не сможет разгневаться или обвинить меня, поскольку он, Баларама имеется в виду, мой старший брат. Радагинда, я извиняюсь, у меня уже время вышло. Да. Спасибо, Рада Чаран. Скажи, какая изумительная, да сколько намеков, заговоров в этом, да, вкладывает. В это в Тулусе, да, какие игры она ей напоминает. Изумительные. Рады. Спасибо, Рада Чаран, Ананда. Спасибо большое, Рада Деви, Рада Чаран. Рады. Спасибо. Всем.